Вітаю вас! Що ми знаємо про рідних, як ми їх бережемо і як травмуємо? Про все це і набагато більше. Ми поговоримо сьогодні з авторкою книжки Радство або ж українською мовою спорідненість іною даленик, яка завітала до нас у гості. Іночка, ти написала стільки прекрасних віршів про рідних людей, про відчуття спорідненості. Мне кажется, вот где-то мало бы зиявать, ось вот это ощущение, как нарождаются риты. Я считаю, что понятие родства оно такое и конкретное, и и все-таки общее, потому что конкретно да есть родство по крови, но очень часто бывает так, что родные люди не ощущают духовного какого-то родства. Друг с другом, а абсолютно незнакомые чужие люди, встречаясь, вдруг ощущают, что вот это оно это тот человек, который тебя понимает с полувзгляда и с полуслова. То есть, ну, это ну, достаточно условное понятие. И в книге моей тоже э, не зря я э, сделала три раздела. Первый раздел я посвятила именно кровному родству и назвала его Пуповина, а второй раздел Узы он такой общий. То есть, человек живет с ним случаются разные ситуации, да, он попадает в разные временные какие-то, какие-то условности, в какие-то рамки. И как он себя ведет, мы же не идеальны. И порой приходится несколько раз на одни и те же грабли наступить, прежде чем ты сделаешь вывод, который нужно сделать. Вот. И обо всех этих ситуациях, ну, которые, во всяком случае, я наблюдала в своей жизни, я вот, написала во втором разделе «Узы». Вообще, я считаю, что это очень, очень большое счастье, если человек на протяжении своей жизни хотя бы несколько раз почувствует, что вот человек, с которым он случайно, ну, вроде бы случайно, случайностей не бывает, на самом деле встретился, это его ну, просто родной человек, хотя по крови они родные. Ну, уж все это да и Евы, поэтому <laughs> какая-то степень родства все-таки существует. Ты часто в жизни оце, вот эту вот споредненность? че каждый вирш про какую-то твою, самую твою внутреннюю споредненность? Наверное, не каждое стихотворение, но в большинстве своем да. Вообще стихи пишутся как отклик. А что человека больше всего трогает, Именно вот такие моменты, когда человек чувствует родственную душу, да. Либо когда человек думал, что это родственная душа, а потом вдруг оказывается большое разочарование, это очень большая боль. Вот. Но, тем не менее, жизнь это такое приключение, в котором должны быть и хорошие, и плохие какие-то моменты. Нужно просто стараться правильно все это переживать и делать правильные выводы. И не ожесточаться ни в коем случае, потому что если человек ожесточается, то начинается не эволюция, а инволюция. Человек просто падает. А главная задача человека, я так думаю, и не только я, это научиться любить. И любовь здесь не в узком смысле, а в широком. Любить свой дом, свою работу, людей, которые тебя окружают. Вообще то, чему человек посвящает свое время и э, уделяет свое внимание и отдает все силы, вот это не может не дать плоды. Это аксиома. Если человек любит, например, то, что он делает, да. Он э, отдает этому время, силы. Кстати, он не замечает, как бежит время, потому что ему нравится то, что он делает. Он обязательно будет успешен. Может быть не сразу, может быть через время, но успех обязательно придет, потому что ну, энергия затраченная возвращается потом в виде успеха. И поэтому очень важно общаться с людьми, которые тебе дороги, с которыми ты ощущаешь внутреннее родство. Очень важно выполнять работу, которая тебе нравится. Ты тогда не замечаешь, как бежит время, да, и ты получаешь удовольствие от этого. Вот очень важно себе создать такой вот комфорт внутренний. Внешний тоже, конечно, важен, но внутренний важнее. Вот. И тогда как-то все будет развиваться гармонично в жизни. И, может быть, удастся обойти какие-то острые углы. Или если не обошел, то хотя бы не ожесточиться. Я за все теперь говорю спасибо. И на глазах к лучшему меняется моя жизнь. Как будто мне выписана волшебная ксива, А с ней хорошо, даже над пропастью воржи. Я за все теперь говорю спасибо. И в круги смыкаются ломаных линий края. За удачей, удачи в очередь, либо Из параллельных пространств старые друзья — меня окружают замечательнейшие люди. Даже не через одного, а все подряд. В порядке дети, поклонники любят, некоторые даже боготворят. И во мне формируется убеждение, что мир ждал, пока наконец пойму, что любое, даже самое малое движение направлено либо к свету, либо во тьму. Если сетуешь или ломаешь копья в мышиной возне, то питаешь тьму. А если благодаришь даже за грязи комья, Хорошего становится больше, неведомо почему. К этому замечательно простому выводу Я шла так долго, то воспаряя, то падая ниц, Но все мои ссадины и панические выкладки Не стоят выеденных яиц. Я теперь за все говорю спасибо, Живу в удовольствии, ни следствия, ни суда, Самодостаточно, молода и красива. Ну, разве что чуточку не так уже молода. Самое страшное, мне кажется, это когда человек чувствует, что он одинок. Вот ему некому позвонить, ему не с кем поговорить, он никому не может рассказать о своей боли какой-то. А, кстати, я недавно прочитала, что в переводе с какого-то языка а, любить это значит... Ну, если дословно перевести с того языка, э, взять боль на себя. Ну, то есть, ну, так оно и есть в жизни. Если любишь, ты возьмешь не только радость, но ты возьмешь и боль, и, и тяготы какие-то. Это нормально, так должно быть. Дуже часто говорят, что вирши э, – это такие шматочки боли, какие-то сгустки боли, да? Но твои вирши – это… Ну, ви випадаєте з цього правила, тому що це такі навпаки згустки радості. Як тобі пишеться частіше в поганому настрої, коли болить, чи це, ну, процес написання не залежить від твого настрою, від душевного стану? Не обов'язково, коли болить. Хоча болить, чаще всього, ну це правда. Я просто помітила дуже давно, що Когда ты что-то пишешь, оно потом сбывается. И поэтому очень важно в каждое стихотворение привнести позитив, вот какой-то выход, выход из ситуации, что дать этот воздух, этот выход, чтобы не было вот этого такого всепоглощающего отчаяния, Да болит, Ну и что, надо продолжать жить надо не ожесточаться и, и стараться больше не наступать на эти грабли. Ну, ты сейчас говоришь, и складывается впечатление, что в тебе вирши осмысленные, такие обдуманные, Нет, нет, нет. Это, это вот я просто так, как, когда я это заметила, что то, что я пишу, потом сбывается. И, а если ты пишешь все время что-то такое ну, плаксивое такое вот... Ну, зачем, чтобы такое сбывалось? Это просто я дала себе такую внутреннюю установку, и потом я уже об этом не задумывалась, а она работает. И просто даже если... Все равно есть стихотворения, в которых вот боль и нет выхода, все равно они бывают. Но, во всяком случае, их намного меньше, чем могло бы быть. Угу. Ти взагалі часто, мені здається, даєш собі такі внутрішні установки і слідуєш їм. Так? Чому я це кажу? Тому що знаєш, що ти, крім багатьох занять, займаєшся ще й редагуванням, коригуванням текстів, ти безпосередньо працюєш зі словом, і ти знаєш, що таке сила слова і відповідальність за сказане слово. Робота редактора і робота. Ну, потому что все-таки, как бы там не было это все одно работа. Работа автора, как она внутренняя для тебя вид Когда я пишу, это я, а когда я редактирую, я должна как бы влезть в шкуру этого человека, который писал. И я вот замечала уже такие моменты, когда ты входишь в этот текст. Во-первых, я не замечаю, как идет время. Я могу до четырех утра. Просто ты в этот как бы в тот же самый поток ты входишь. И ты уже, ну, как мне кажется, я уже делаю так, как сделал бы автор, если бы заметил вот то, что он допустил какую-то оплошность, если бы он заметил, он бы именно так исправил. Ну, вот так я самонадеянно думаю. Ну, вот мне кажется, что только так и можно редактировать. Нельзя просто правилам следовать. Надо еще и войти, войти в этот мир автора и как бы изнутри. Ведь чуть испоридность чут так. <смех> <смех> тоб, тоб, бачишь? Ощутить родство ну это вообще это основа жизни. Вот родство это основа жизни. Не только кровная, интеллектуальная, духовная, эмоциональная. Вот чисто на эмоциональном уровне бывает родство. Да? И дальше оно не идет. Ну, ну, это такие кубики, из которых складывается жизнь. кубики, хрестики. Я не випадково застелила, так, от цей рушничок сьогодні, тому що е, ти вишиваєш. Да. І звідси питання моє, е, коли ти вишиваєш і коли ти пишеш вірші, там маленькі стіжки, так, і тут маленькі слівця. Е, є якесь відчуття, що ти робиш одне і те ж саме, просто іншими інструментами? Не можу сказати, що у мене є таке відчуття. Это вышивка, это другое. Вот если бы я сама рисовала рисунки, по которым я вышиваю, возможно, это ощущение у меня бы было. Но я вышиваю по, по схемам, по рисункам уже готовым. Единственное, что меня очень радует, когда я это делаю, вот когда из-под моих рук вдруг появляется красота. Ну вот красота вдруг ну вот на белом полотне вдруг красный появляется красота. Это очень приятно. Здорово. Можливо, ти цього не помічаєш, але навіть от в твоєму вірші про врата Рая так, звучить оцей от мотив, що ти говориш ті слова і говориш так, як тобі вже їх дали, тобто вже є полотно з узорами. І ти просто їх озвучуєш, ці слова. Да, і так, само, кстати, озвучивал о том, что на самом деле существует какое-то некое идеальное пространство. И в этом идеальном пространстве вещи, идеи, все существует ну, в идеальном виде. И задача Творца, как сказать, проникнуть в, это, в это пространство и оттуда взять идею в максимально приближенном к идеальному состоянию виде. И успешны те творцы, которые как раз вот максимально-максимально-максимально близко передают словом или кистью, или нотами. Какая разница? Может быть, инженер там своими схемами. Вот. Ну, такая интересная идея. И, кстати, человек чувствует, и ты, наверное, чувствуешь, когда ты пишешь, удалось тебе или не удалось, и насколько тебе удалось. Вот тут там ну, условно говоря, на 80%, а тут вот ты просто попала в десятку, да. Ну, такое внутреннее ощущение есть. Кто-то пишет легко, кто-то пишет, я знаю, играя, это не про меня, у меня все не так и не то. Каждый раз в кровь сбиваю я ноги в дороге до рая, и стою за оградой, ведь в рай запрещается ход. Там плоды на ветвях, налитые негаснущим светом. Но не яблоки, груши и сливы, растут там слова. И встаю я на цыпочки, чтоб дотянуться до ветки. И от ясного неба кружится моя голова. А когда достаю, собираюсь обратно в дорогу. И глазами молящими стража прошу отпустить. Он вздыхает с улыбкой и шепчет, иди себе с Богом. И несу осторожное слово в горячей горсти. И тогда согревают лучи, льется музыка с керца, И о тайнах глубин слышен шепот всезнающих волн. И строка наполняется смыслом, Так бьется под сердцем человечек, Который пока еще в мир не рожден. Я дождусь, я взлелею его, Я всегда буду верить, что дарована жизнь этим строкам простым неспроста. І опять мені йти в дальній путь сквозь закриті двері, щоб за райською оградою за словом насипочки стать. І ще одне таке внутрішнє відчуття спорідненості зі своєю землею. Є у тебе і не один вірш, і ці збірці, і поза нею. Про кривийріг, про твій рідний кривий ріг. Так от ці узи. С батьківщиною, как они вичуваются так само, как будь-яке інше родство це трошки інше все-таки вичути. Ну, это вообще очень мощное чувство. И я его испытала еще в подростковом возрасте. Вот мы уехали с родителями на север. Ну, мои родители уехали на заработки, естественно, они взяли меня с собой в Якутию. Это очень далеко. Ну, ну, я не знаю, сколько мне, 11, наверное, мне было лет. И я помню, что я, я не знала, как это называется, что это ностальгия, но я ее испытывала. Потому что я закрывала глаза и шла по снегу, и представляла себе, что я иду по Кривбасовской, например, где моя бабушка живет, или там, где мы жили с родителями на Ингульце. Я просто вот закрывала глаза и представляла себе, как я иду по этой улице, как деревья. Э все зеленые стоят, и цветы кругом, люди нарядные. Я очень скучала по, по своей земле, по своим родственникам. Но я думаю, что человек рождается с молоком матери, это вот впитывает в себя. Любовь к своей земле. Ну вот мне говорят, вот кривый Рог такой самый грязный город. А я его люблю. Твоя книжка, оця от книжка родство, вона вийшла в рамках конкурсу Україна моя квітуча, який проходив і проходив минулого року. І саме добірка твоїх віршів стала, отримала гран прі І це було величезне, ну таке емоційне відкриття для багатьох членів журі. І я знаю, що відкриттям. Твої вірші стали і для багатьох людей, які пізніше приходили на презентації твоєї книжки. Що ти відчуваєш, коли люди говорять тобі про е, то, ті емоції, те піднесення, яке е, викликають вірші твої? Ну, звісно, я відчуваю щастя. Коли чоловік щось робить, і це хтось признає, ну це щастя. И я, конечно, благодарна членам жюри, которые посчитали, что моя подборка стихотворений достойна того, чтобы быть изданной отдельной книгой. И я, правда, благодарна, потому что ну, я считаю, что это мне повезло. Отцы и дети. Монолог отцов. Конечно, вы знаете больше и видите лучше. Ведь максимализма росток еще не зачах, но не потому, что умнее вы, а потому, что стоите не на земле, на наших плечах, мужаете и вершите службы и требы. За этой грядою другая придет гряда. Зачем на землю смотреть? Ведь вот оно, небо. Вам кажется, что до неба рукой подать. Еще мы сильны, как гимнасты в заезжем цирке. Еще между двумя мирами держим баланс, а вы нацепили на нас ярлыки, добирки, а вы порой в упор не видите нас. Мы будем стоять до конца, отдавая вам силы, но ноги все глубже вгрузают в землицу мать. Когда-нибудь нянька время сведет в могилы, уложит нас штабелями и крикнет спать, и встанете вы рядами на наше место и ступни почуют земли этой мощь и боль, а ваши плечи выдержат столько веса, насколько в вас окрепнет наша любовь. И ваши дети тоже увидят дальше, перстом указуя самый правильный путь. Вот только бы между вами минимум фальши, вот только бы вы успели долги вернуть Дай Боже вам іскусство слышать і слушать і каждый день по капле терять свой страх. А ярлики не более чем игрушки. Яркие погремушки в детских руках. Чим можна в людині відкрити якісь якесь відчуття? Можливо, спорідненості з землею, спорідненості з іншою людиною. Чи можна у людини пробудити любов до когось чи чогось, ну, якось не знаю, штучно? Якщо докласти до цього зусилля, отак, не те, що штучно, якщо докласти до цього зусилля. Звісно. Я ж ще в початку передачі сказала, що... Все, все, чему человек посвящает свое время и чему отдает свои силы, обязательно принесет плод. Ну просто обязательно. Может быть не сразу, но принесет это. В этом нет никаких сомнений. Лишь бы делалось это искренне, посыл шел изнутри, а не просто потому, что это вот написано в какой-то бумажке, что это нужно сделать. Нет, вот если искренне, если вот из глубины, обязательно будет результат. Ну вот воспитание детей. Вот ты вкладываешь в ребенка, и потом он ты вдруг видишь, боже мой, да он дальше тебя пошел уже. это счастье, это очень хорошо. Я обязательно хочу сказать спасибо художнице Вике Михайловой, которая, как и все мои предыдущие взрослые книжки, и на сказания, знаки внимания, ступени высоки, так и эту родство она оформляла. Вот смотрите, если книгу развернуть, получается вот такая бабочка. Это вот ее идея. И я бесконечно ей благодарна. Я хочу пожелать всем, чтобы как можно чаще на вашем жизненном пути встречались близкие вам люди. По духу, эмоционально, интеллектуально. Чтобы вы чувствовали себя комфортно, уверенно и хорошо. Паси біно. А я нагадаю всім нашим глядачам, що сьогодні гостем нашої програми була Інна Доленик, авторка прекрасної книжки «Родство, спорідненість. І бажаю всім нашим чудовим глядачам рідних людей, гарних книжок. І до наступного тижня.